отличный чай. Всем привет! Меня зовут Даниил Головин, и в теме «Бытовая техника» я 2008 года. В этом видео я расскажу вам о том, каким должен быть действительно крутой домашний чайник сейчас, в наше время, в 21 веке. Что означает крутой чайник? Ну, есть 4 главных понятия, пожалуй. Это современный дизайн, это функциональность, это удобство и это безопасность. О том, собственно, каким должен быть крутой чайник, я расскажу вам на примере этого чайника. Это электрический чайник iCook. Поехали. Ну, давайте начинать с дизайна, да? Ведь когда мы приходим в магазин, как правило, нас что-то цепляет. Ну, в общем, дизайн — это современная классика. И посмотрите на него, вот ничего не бросается в глаза, да?